Я отвечу на данный вопрос. Каким образом? Давайте кратко подведем. Почему у нас с утра мокрота, кашель, першение в течение дня так делаем? Почему дети спят с открытым ртом? Одна из причин формирования аденоидов. Сейчас я глобально покажу. Итак, у нас есть желудок, у нас есть пищевод, у нас есть глотка, и, соответственно, на уровне перехода желудка в пищевод у нас есть сфинктер, кардиальный сфинктер. Кардиальный, потому что рядом находится кардия, сердце, и, соответственно, так называется. Визуально я покажу как. У нас есть пищевод, дальше уже переходит в глотку, и у нас идет здесь желудок. В этой области у нас находится сфинктер. Соответственно, если этот сфинктер плохо сжимается, если у нас происходит давление газов изнутри, то есть поддавливает вот так, допустим, у вас часто вздутие живота, соответственно, желудок поджат за счет газов, желудок поджимает этот сфинктер, и он размыкается. Если сфинктер сам по себе уже слабый, он плохо смыкается, то у нас автоматически он, грубо говоря, разомкнут. Это называется недостаточность кардиального сфинктера. И тогда у нас происходит рефлюкс, обратный заброс. Соответственно, пища у нас попала, мы, допустим, покушали, легли, и у нас идет обратный заброс. Иногда сопровождается икотой, иногда сопровождается отрыжкой по-разному. У некоторых вообще бессимптомно. Чаще всего психосоматически это связано с отношением с мамой, биомеханически это связано с тем, что желудок или спазмирован, или он опущен. То есть у нас, грубо говоря, перерастянуты связки желудка. И за счет этого, когда желудок опущен, натягивается пищевод, сфинктер плохо смыкается, и у нас идет заброс вот этой как раз слизи, как раз желчи. Иногда у нас заброс кислоты. Иногда изжога за счет этого проявляется. И почему, отвечая на вопрос, у нас возникает вот это мокрота, першение. Мы покушали на ночь, допустим, выпили стакан воды. У нас сфинктер вот этот имеет недостаточность. В этот момент вода попала, перерастянула стенки желудка, они выработали кислоту, кислота смешалась с водой, стала более жидким, там уже меньше слизи, она разбавлена, менее концентрирована. Вы ложитесь, и это все начинает затекать по задней стенке глотки. Затекает по задней стенке глотки, попадает на задние зубы, поэтому иногда задние зубы портятся, кариес на задних зубах, поэтому с утра неприятный запах изо рта. Чаще всего страдает левое ухо, закладывает, поэтому у детей аденоиды, потому что вот это все попадает на носоглотку, затрудняет носовое дыхание, он уже отек имеет и плохо дышит, открывает рот. За счет этого открытый рот, там нижняя челюсть спазмирована и так далее, но суть не в этом. И в результате этого вот этот воспалительный процесс, который происходит вследствие забрасывания пищи, он провоцирует такую ситуацию, что у нас здесь, вот, когда происходит воспаление, формируется такая слизь. Грубо говоря, вот у нас кислота попала, слизь сформировалась, вы с утра встали, вот эту мокроту начинаем откашливать. Если воспаление более выражено, то есть оно постоянно, то это в течение дня наблюдается. Это постоянно ангина, аденоиды, ларинготрахеид, ларингит, они еще двусторонний отит. Очень часто, в 95% случаев, связаны с рефлюксом эзофагита. Задача и решение в чем заключается? Первое, исключаем питание на ночь, чтобы не было заброса. Второй момент, основополагающий, нужно корректировать желудок. То есть нужно поднимать желудок, нужно снимать напряжение связок. И этого достаточно, чтобы добиться результата. Как у детей, так и у взрослых. Иногда это наблюдается у детей очень хорошо видно, когда у них в детстве были срыгивания. Когда были срыгивания, вот этот как раз сфинктер, он поврежден, и в результате этого он не полностью смыкается. И уже автоматически формируется рефлюкс эзофагит.